Здравствуйте, с вами Инна Рукодельник и рубрика «Миниатюра Кукольный мир DIY». В этом видео покажу, как можно сделать камин из картона для кукольного домика. Все материалы и инструменты буду показывать в процессе работы. В этом мастер-классе спрятана пасхалочка с загадкой, о чем будет следующая DIY-ка. Если вы ее найдете, пишите в комментариях свои ответы. И не забывайте написать время, когда увидели пасхалочку в данном видео. Самым внимательным зрителям я передам приветики. Делать камин буду из пивного картона, который купила в магазине товаров для рукоделия. С ним работать легко и изделия получаются аккуратными. Подготовила трафареты для камина. Можете нарисовать такие же, как у меня, или можете создать свои. Фото моих трафаретов найдете в блоге, ссылочка ниже в описании. Размещаю трафарет на картоне. С помощью карандаша обвожу. Ширина 12 см, высота 9 см. Вырезаю с помощью ножниц. Серединку тоже нужно аккуратно вырезать. Разместила еще раз тот же трафарет на картоне. Только здесь серединку не нужно рисовать. Обвожу только уголки и с помощью линейки рисую линии. Далее вырезаю. Это будет спинка камина. Такую процедуру делаю со всеми трафаретами. И получились такие детали. 2 штуки, размер 6 и 14 сантиметров. 2 штуки, 5 и 13 сантиметров. 2 штуки 9 и 4 сантиметров. 2 детали 9 и 12 сантиметров с дыркой и без. С помощью универсального клея соединяю все детали вместе. Когда прикрепляю одну деталь к другой, держу их в нужном положении минуту, чтобы правильно зафиксировать. Приклеила 2 стенки к картону с дыркой 9 и 4 сантиметров. Теперь соединяю вместе 2 детали 6 и 14 сантиметров с 5 и 13 сантиметров. Деталь меньшего размера будет сверху. Прикрепляю в стенку камина. Смотрю, чтобы все было ровно. Далее можно приклеить низ камина. Продолжаю собирать камин из картонных деталей. Повторяю процедуру. Соединяю вместе 2 детали 6 и 14 сантиметров с 5 и 13 сантиметров. Это будет верх камина. Прикрепляю заготовку в нужном месте. Фиксирую с помощью универсального клея. Можно оставить основу такой, как сейчас. А также можно сделать еще ступеньку. Я решила нарисовать трафарет для ступеньки. Ширина 14 см, высота 2 см. Ширина 6 см, высота 2 см. Из картона вырезала заготовки. С помощью клея прикрепляю их к камину. Решила сделать текстуру. Подготовила клей ПВА, кисточку и А4. Рву бумагу на маленькие кусочки. Прикрепляю их, как мозаику, к ступеньке. Фиксирую с помощью клея ПВА. Подготовила художественный грунт. Можно взять и акриловую краску. Крашу камин. Он будет белым. Серединку оставляю так, как есть. Подготовила запекаемую полимерную глину, силиконовый молд и инструмент для лепки. Хорошо разминаю глину.
С помощью молда делаю фигурную деталь. Здесь не все просто. Прикрепляю к молду маленькие кусочки глины и поправляю все с помощью инструмента. Сделала 2 детали. Посмотрю, какая больше подойдет к камину. Теперь запекаю изделие в разогретой духовке вместе с молдом. При температуре 110 градусов режим Bake 30 минут. Кому интересно, как я запекаю полимерную глину, посмотрите об этом видео, оно есть на моем канале. Ссылочку на него оставлю в описании. Катаю 2 колбаски из глины белого и красного цветов. Делаю леденцы. Соединяю колбаски вместе. Должна получиться спираль. Слегка катаю цветную колбаску, чтобы придать ей нужную форму. С помощью линейки отмеряю 3 см. С помощью лезвия делю на части. Загибаю один кончик, и получился рождественский леденец. Запекаю эти изделия в духовке при температуре 110 градусов, режим Bake 25 минут. Изделия запеклись. Освобождаю их от молда. Подготовила кисточку и серебряную краску. Крашу данные детали. Решила акриловой краской серого цвета разрисовать ступеньку. Легко рисовать, когда есть нужная текстура. Подготовила деревянные шпажки. Из них делаю украшения для камина. Карандашом рисую отметку. Ножом делаю разрез. Далее шлифую кончики наждачной бумагой. Прикрепляю все украшения к камину. Фиксирую с помощью клея Момент Кристалл. На моем канале есть мультсериал с куклами. Специально для него создаю много разных вещей из кукольного мира. Кто еще его не смотрел, посмотрите. Это интересно, и я очень стараюсь создавать сказку. Ссылочка в описании. Такой миниатюрный получился камин. Теперь нужно создать новогодний декор. Подготовила красный фетр толщиной 3 мм и трафареты для носочка. Разместила трафарет на фетре. С помощью маркера для ткани обвожу. Этот маркер смывается водой. Вырезаю. Рисую еще одну деталь, но уже на белом фетре толщиной 1 мм. Подготовила белый флис. Прикрепляю его к детали из белого фетра. Фиксирую клеем Момент Кристалл. С помощью ножниц вырезаю. Теперь соединяю вместе носок из красного фетра и белую деталь из флиса и фетра. Обычной белой ниткой вышила снежинки и из прочной нити сделала петельку. Пришила ее. Подготовила красную ткань. У меня трикотаж. Нанесу клей на носочек. Прикрепляю леденец и закрываю тканью заднюю часть носка. Ножницами аккуратно вырезаю. Получились праздничные носочки, которые будут украшать камин и дарить новогоднее настроение. Прикрепляю декор к камину. В этом мне поможет нить. В любой момент можно снять носочки или вернуть обратно. Какой же камин без огня? Беру свечу на батарейке, размещаю ее в том месте, где она и будет. Вот и все, камин готов. У меня уже есть новогоднее настроение. В моей мастерской стоит елочка. А у вас есть новогоднее настроение? Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Надеюсь, что данное видео вас вдохновило.
и зарядила праздничным настроением. Если это так, поддержите, пожалуйста, мое творчество лайками. Мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал и кликайте на колокольчик, чтобы не пропустить новинки. Делитесь этой DIY-кой со своими друзьями. Присылайте фотографии ваших работ, которые вы сделали по моим видео. Я всегда жду от вас связи. И мне интересно, какие изделия у вас получаются. Информацию о том, куда отправлять такие фото, найдете в описании. Желаю всем творчества и волшебства. До встречи!